Звучание разных инструментов. Новый стиль дополняет старинные мелодии. А значит, история музыки продолжается. Смотрите программу Sounds on the Great Step на Казах ТВ. Звук кобыза. Он звучит словно голос веков. Из звучания мелодии кажется, что поет бескрайняя казахская степь. Горы и холмы предаются безутешному горю. Это музыка настоящих кочевников. В Кюи-Класса Жескиик явственно слышны звуки природы. Здесь и крики птиц, и зов диких зверей. Произведение исполняется весело и быстро. Характер кобыза здесь раскрыт полностью. Кюи, исполненные на кобызе, дороги не только для казахов, но и для зарубежных любителей искусства в целом. Венгрия елі, Будапешт қаласы. Сол жаққа ең бірінші рет ұшаққа мініп, ең бірінші рет шетел көріп, адамдарды көріп, жерді көріп, елді көріп, сол жақта қазақтың төл өнері. Страна Венгрия, город Будапешт. Впервые мне довелось сесть на самолет, впервые побывать за границей, впервые увидеть жителей стран зарубежья. Там мы, волнуясь, готовились к выступлению на сцене, чтобы показать вдали от родины истинное казахское искусство. Его очень высоко оценили венгры. Они проводили нас, проявив большое уважение. На следующий год они еще дважды приглашали нас к себе. Значит, мы им понравились, значит, есть спрос на наше искусство. Мы ездили в составе ансамбля «Алатау», созданного в стенах Казахской национальной академии искусств под руководством Каиргазы Толинулы. В ансамбле звучали казахские национальные инструменты – кобыз, домбра, житиген, дуылпас. Затем мы побывали в Германии, Сербии, посетили столицу Германии Берлин, столицу Сербии город Белград. Там мы тоже показали свое искусство в нашем посольстве, но не только в посольстве. Мы посетили Дом инвалидов, дали благотворительный концерт. Люди были очень счастливы и рады такому вниманию. Сербияның астанасы Белград қаласына бардық. Ол жақта да елшілікте өнер көрсеттік. Тек қана елшілікте емес, жаңағы мүгедектер үйіне барып, қайырымдылық концерттерін өткіздік. Олар өте риза болып қалды.
Кертулгау этот кюй также принадлежит икыласу. Произведения икыласа, как правило, веселые и мелодичные. Их легко исполнять, потому что они не составлены как кюи коркы-тата в виде сказаний. Кюй Кертулгау появился в результате глубоких раздумий. По утверждению кобызистки, за рубежом мелодии кобыза особенным образом привлекают внимание слушателей. Она говорит, что, услышав звуки кобыза, они испытывают ощущение древности, словно слышат голос веков. Это и есть отличительная особенность кобыза, удивительного казахского музыкального инструмента. Одан кейін жаңағы Берлин қаласында және Белград қаласында біз қазақ елшілігінде елбасы күніне орай қазақ елшілігінде ойнадық, өнер көрсеттік. Шетелдіктер жаңағы қазақтың төл өнеріне тамсанып. В последующем мы показали свое искусство на День первого президента в посольстве Казахстана в Берлине и Белграде. Зарубежные зрители выразили восхищение казахским искусством, проявили большую заинтересованность, а после концертов фотографировались с нами. Когда мы ходили в казахской национальной одежде, они даже мерили наши головные уборы. Были моменты, когда они удивлялись нашим искусством. Мы ездили не только с гастрольной поездкой, но и нашли там много друзей. Мы общались с музыкантами тех стран, обменялись опытом, практическими навыками, показали свое искусство на больших концертах. Мы выступали на одной сцене с известными звездами Голливуда, самыми знаменитыми музыкантами этих стран. Для студента, который еще только обучался азам искусства, все это оставило неизгладимое впечатление. Это навсегда останется в нашей жизни. Мы побывали в 5 городах Башкирии. В 5 городах ежедневно показывали свое искусство исполнители, прибывшие из разных стран – Индии, Китая, Узбекистана, Кыргызстана, Бразилии, Африки. Бразильцы показывали свои танцы, узбеки – свои традиции и обычаи. Мы поехали как фольклорный ансамбль. Там также происходили удивительные события. Мы обменялись опытом, нашли друзей, общий язык с ними, и в настоящее время во многих странах живут наши новые друзья. Өзінің жаңағы мысалы бразильцтер билерін көрсетсе, өзбектер салт дәстүрін көрсетсе, біз жаңағы фольклорлық ансамбль болып бардық. Ол жерде де бір таңғалдыратындай жағдай болды. Сол жақта әр елмен тәжірибе алмасып, тағы да достармен тіл табысып, қазіргі кезде жан жақтан достарымыз бар.
«Саран Куйлыбая» — это современное произведение. Произведения Ермурата Усенова полны звуков древности, новых звучаний. В мелодии преобладает печаль, оставленная Коркыт-ата. Между ними пробиваются язык нового времени, ясные мелодии современности. Здесь повествуется о свободе, глубокой печали народа, пробивающей через толщу прошедших веков. Музыка өнері бір ерекше өнер деп санаймын өзім. Өйткені бір музыкада бір адамға керекті нәрсе бар. Музыка арқылы адам. Музыка, я считаю, особый вид искусства, потому что в музыке существует то, что необходимо человеку. С помощью музыки человек успокаивает себя. С помощью музыки поднимает себе настроение. Музыка лечит человека. Поэтому каждый человек должен освоить хотя бы один из музыкальных инструментов – фортепиано, домбру или кобыз. Надо хорошо освоить одну область, потому что она учит человека эстетике, большой культуре. В моей жизни музыка занимает особое место. Когда я обучалась музыке, училась играть на кобызе с 1 класса. С тех пор в моем сердце поселилась лиричность и мелодичность. Я не могу жить, не слушая музыку. Считаю, что именно благодаря музыке я достиг многого. Когда говорю о достижениях, я имею в виду, что сбылись мои мечты. Побывала за границей. Нашла друзей за рубежом. Обменялась опытом. Могу твердо утверждать, что все нужное для себя я подчерпнула из любви к музыке. Менің армандарым орындалды осы музыка арқылы. Мен шет ел көрдім, басқа шет ел достармен таныстым, тәжірибе алмастым деген сияқты өзіме көптеген дүниені осы музыка арқылы алдым деп айта аламын.